Вот сам по себе храп, он не опасен, да, но опасны остановки дыхания во сне. И они опасны тем, что это дополнительная нагрузка на сердце. Если есть дополнительная нагрузка на сердце, то это риск возникновения инфарктов и плохая гемодинамика, и это гипертрофия желудочков и так далее. То есть возникновение сердечно-сосудистой патологии на будущее, да? Поэтому лечить апноэ, гипоапноэ сна необходимо, да, это просто, архиважно. Какие методы существуют на сегодня лечения этого синдрома? Их 3 метода. Первый – это неоперативный, второй – оперативный, и третий – это неинвазивный метод. Начнем с первого метода – неоперативный метод.